Нормально, что я сейчас хожу примерно вот так? Вы чё, блин? Да, у нас теперь, если что, помимо Бонни, вот такая вот девчонка уже взрослая на самом деле, есть еще и Леня. Такие вот ребятки-симпатяги. Я вот тут что подумала-то. Помните, у меня на канале была такая рубрика, серия видео, где я шла к цели в САП 15 по дисциплине 3 на 3. И когда я ее добилась, собственно, эта рубрика и прекратилась. Сейчас же я начала тренировать не только трешку. Это, допустим, появилась еще новая дисциплина в моем арсенале Squire. Также я часто начала тренировать 4 на 4, ну и биг кубы. Может быть, возобновить эту рубрику, только уже пускай цели будут другие совершенно, и их будет больше, порядка там, я не знаю, 3 дисциплин. В данной рубрике, если, допустим, ты новый зритель на канале и не понимаешь, о чем идет речь, я буду прогрессировать, показывать свои результаты, показывать то, чему я научилась, и, соответственно, учить этому вас. А также люди, которые смогут как-то подсказать мне в комментариях, дать мне какой-то совет, я буду это все читать и транслировать в последующих своих видео, чтобы точно так же донести эту информацию до других зрителей. В этот раз, как я уже сказала, цели будут немного посерьезнее. Основные 3 дисциплины, которые я хочу у себя прокачать, это трешка, на которой хочу сделать САП 10, потом куб 4 на 4, на котором я хочу сделать САП минута, и последнее это Squire, на котором я хочу сделать стабильный САП 30. Я не знаю, сколько продлится этот путь, но чем раньше, тем лучше, конечно же. Боже, как с этой ногой передвигаться. Так, давайте будем максимально честны. Она, то есть я, забыла... Что такое, блин? Вы теперь вдвоем будете мешать мне снимать ролики. Забыла некоторые алгоритмы OLL. Это позор. Shame. Ну и первым делом, я думаю, надо бы вспомнить алгоритмы OLL, которые я забыла. Затем просто потренить, а там дальше уже учить какие-нибудь алгоритмы F2L, потому что для SAP 10 нужно очень много всего знать. Например, как собирать крест и одновременно еще и загнать пару, или же увидеть ее так сразу, чтобы прям вот тут же загнать, а не после креста сидеть и такой... Где пара? Ну, в общем, вы поняли. Короче, это гораздо сложнее, чем просто добиться САП 15, которой я добивалась больше 2 лет, но это не важно. Что такое, бля? Короче, меньше слов, больше дела. Погнали! А пока я тут вспоминаю, как собирать палки на этапе OLL, также хотела сказать про остальные 2 дисциплины. По 4 на 4 и по Squire я пока думаю остепениться слегка и просто их тренить, не уча ничего нового. Потому что даже это даст мне небольшой, но все-таки буст к тому, что я стану собирать быстрее. Все мы с вами знаем, для того, чтобы прокачивать лукахэт, нужно тренить биг кубы. А мне их в особенности нужно тренить, потому что я их собираю так, будто бы взяла впервые в руки. То есть у меня результаты там очень плачевные, типа 7 на 7 за 7 минут. Как вам такое? Ну и к тому же мои снаряды, так можно обозвать кубики, нет? Ну, в общем, они не очень сами по себе. У меня 5 это Yuxin Little Magic, 6 на 6 это Thunderclap. И 7 на 7 что-то там от YJ. Короче, тоже старая модель, никуда не годится на данный момент. Тем более, если я хочу собирать эту дисциплину постоянно, мне нужно, чтобы она крутилась хотя бы приятно для меня, а не так, что я ее собираю, и мне хочется тут же блевать куда-нибудь. Поскольку сегодня пришла стипендия, я позволила себе заказать куб 5 на 5, это получается Аучанг V6. А он, как мне сказали в моей телеге, гораздо лучше, чем 5 на 5 от Ган, которую я до этого хотела сама заказать по своим личным ощущениям, потому что крутила ее на соревнованиях своих предыдущих. Но Аучанг V6, видимо, лучше. Придет, посмотрим, сделаю обзорчик и так далее. Со следующей стипендией я думаю заказать 7 на 7. Есть у меня один претендент, но он явно будет лучше, чем моя 7, поэтому как бы... Не знаю, думаю, ее закажу потом. Ну и поскольку это самое начало моего пути, я решила замерить свои результаты всех показателей во всех этих дисциплинах. Сначала мы начнем с трешки, там я сделаю АВГ 5, чтобы посмотреть на свой действительно имеющийся САП 15. Там даже гораздо ниже получилось на самом деле, но не в последней сборке. И
Из-за того, что местами мои сборки вот такие вот нестабильные, да, редко, но проскакивают все равно очень плохие сборки, мне и нужно прогрессировать. И учить новые алгоритмы, там, все дела, вот это вот все вместе взятое. Свои стартовые показатели в других двух дисциплинах я записывала уже в другой день, потому что в тот день мне надо было бежать быстренько на учебу, я бы не успевала просто записать те сборки. По 4 я тоже сделала АВГ 5, и результаты меня очень-очень порадовали. Сейчас я нахожусь на такой стадии, когда у меня бывают саб-минуты, но очень-очень редко. И так, чтобы попалось в АВГ 5 сразу несколько саб-минут, это вообще прям какая-то сказка. Да еще и попала на камеру. Ну, короче, вы сами все видите. Ладно, после такой активной минутки перейдем теперь уже к Сквайру. Здесь у меня тоже получилось сделать как отличные, так и не очень результаты. Вот, например, 20 секунд. Это что такое вообще? Обалдеть. А вот остальные 3 сборки были уже так себе, но есть с чем работать. Ну и по традиции показываю алгоритмы, которым я научилась. Случай достаточно простой, но все равно кому-то это будет полезен. Итак, у нас есть готовая пара вот здесь. Нам нужно ее каким-то образом перевернуть и поставить на свое место. Значит, что мы делаем? Мы сначала этот уголок отводим вот сюда назад, затем делаем такое вот движение R, F, и здесь мы уже состыковали эту пару. Теперь нам нужно ее просто поднять. Мы выгнали ее, то есть мы просто поменяли ее местами, да, сейчас. И сейчас мы загоняем ее привычным нам способом. И зеркальная ей ситуация. То есть вот мы видим эту пару, отводим уголок назад, стыкуем вместе с ребром и уводим его наверх. Потом уже привычным для нас способом загоняем в слот. Еще такую проблему я заметила по поводу Сквайра. То есть по нему прогрессировать гораздо сложнее, нежели если взять, допустим, куб 3 на 3 или 4 на 4. Там прокачать свой look-ahead гораздо проще, если у тебя есть биг-кубы. Ты можешь собирать биг-кубы, соответственно, прокачивать look-ahead, когда ты ищешь какие-то маленькие элементы, потом возвращаешься к кубу 3 на 3, и ты уже, гораздо быстрее все схватываешь, все элементы. И у тебя становится меньше пауз. То же самое про куб 4 на 4. А вот по поводу Сквайра, то есть я уже покопалась на Ютубе, поискала всякие обучалки, там очень мало информации на самом деле, какой-то полезной. Я не знаю, придется еще вглубь интернета куда-то копаться, чтобы найти действительно что-то полезное. Но я точно знаю, что нужно прокачивать именно куб-шейп. Этот первый этап, он самый сложный, и он бывает очень сильно тормозит, когда вам еще и нечетная ситуация выпадает. Ну, в общем, те, кто собирают Сквайр, они понимают. Потому что я знаю все базовые алгоритмы на последние этапы, когда нужно переставлять углы, потом, когда нужно переставлять ребра, это все я знаю. Но самая главная проблема — это, куб шейп. И вот по нему нужно как раз-таки искать много информации. И если у вас есть такие источники, вы знаете, откуда брать инфу, можете, пожалуйста, скинуть мне ссылки в телеграм-канал. Вот, если что, он. Подписывайтесь, кстати. Там очень много годного контента. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Скорее отборного дерьма. Бля. Ну что ж, на этом видео подходит к концу. Я буду очень сильно благодарна, если вы напишите в комментариях какие-то ускорялки от себя лично, которые вам помогли в какое-то время, и они мне помогут, соответственно. И я смогу это рассказать другим зрителям, которые не посмотрят этот ролик, допустим, я не знаю. Всем огромное спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и до скорой встречи в новом видео.